Никита и Игорь. Я очень прошу прощения, Игорек. Я выбираю Славика. Не Было такое стан такого эффекта, трешечки, бо я не разумею тех, тех, что уже уже до и уже знаю, де там где-то в думках я раньше складал. Я був в шоці. Я радів. Я наче переміг тоді, розумієте? Я програв, а тут ні, мене залишають в проєкті. Це дуже приємно. Круті правила. Дякую за те, що врятували, за те, що дали шанс ще спробувати. Мені подобається своєю артистичністю, такою харизмою, яка одразу мені в глаза. Він був не похож ні на кого. Що за пісня? Міхей Джуманджи «Туда». О, мені здається, що вона не настільки відкриває можливості артиста. Вона така якогось емоційного стану пісня. Ані Лорак поставила під сумнів мій вибір. Я їй сказав, що ви зі мною попрацюєте, і все буде добре. Внутрішній кач такий і состояння, і польотність должна бути в цій пісні. Це ж не просто поп пісні лі балади, танцевальне. Це якийсь жанр, жанр, якою автор цієї пісні. Я роблю все можливе для того, щоб передати весь зміст цієї пісні. Хочеться в цьому плавати, в цьому жити хочеться, але хочеться ще ще трішечки відчути цього. Ну цієї енергетики, цієї атмосфери класної. Ну ну то, чого ти хочеш від життя, і ти його тут отримуєш. очень жуткое волнение. Я действительно думал, что вот, это конец и все. Я просто понимала, что я имею дело с талантливым артистом и не раскрыт еще. Никита. Никита! Скажи, какую песню ты выбрал? Песня будет «Напытай океан Эльзы». Ты помнишь, что Слава говорил, что не любит, когда поют его песни. Я бы, конечно, выбрала другую песню. Я бы, конечно, не рисковала. Но ну, я постараюсь удивить. Группа «Океанельз», да, это очень серьезный коллектив. Но вот я пришел на свой страх и риск попробовать. Карлина немного засомневалась в том, как я могу это подать. Появилось чувство доказать, что я смогу это сделать. Пока очень грубо. Потому что ты м, пытаешься чуть-чуть как тише чуть-чуть петь. Тут нерв твой читается. у него волнение он то пережимает, то не дожимает. Тебе какую-то середину надо найти. Это очень тяжело, потому что тут будет сидеть человек, который чувствует эту песню лучше всех на этой земле, потому что это он ее сочинил. И порция критики будет иметь место, я уверен, в любом случае. Никита! как сладко, где я был, когда ты был, так у заману. неба, только сам на сам. Хиба не там? Просто мне так хочется бути там.

Завжди просто мені так хочеться бути там не йти, Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене снег. Перемерно что по-моему, перемерно что-то, нет? Манит путь Не сверну Я приду Когда-нибудь Туда Где не ждали Туда Где печали Туда Где забыли Вы когда-нибудь Никита наш? И Какие голоды? Ой, это и куда площадь купь, я просто так люблю ее. А? Сережа. Они очень отличаются от всего того, что, что было до этого. И такие два хипстера вышли и абсолютно свою телегу... Да, прогнали. <свист> Игорек был когда-то в моей команде. Я очень рад, что э, судьба подарила ему еще один шанс в лице Ани Лорак. Вы, выступили на одном уровне, как мне показалось. Потому что если э, Никита очень э, здорово начал, но потом к, ко второму куплету, как мне кажется, сдулся, то у Игоря произошло ровно наоборот. Сначала вроде он как-то долго въезжал, а под финал он поймал э, настроение и уже зафиналил очень здорово. Вот то, что сегодня я сейчас услышал, мне это очень интересно. То есть мне всегда интересно все, что новое, что приносит новое поколение, чего не было раньше. Вот стоят два парня, и каждый из них жил в этой песне, Никита. Он не пытался совершенно подражать. Эту песню сделал своей, понимаешь? Я ее как будто в первый раз слышал. Я не люблю, когда по-русски или по-украински поют, а артикуляция англійська. Вот органічно от начала до конца в этом отношении преимущество, мне кажется, у Игоря. От начала до конца он оставался в одном стиле, в одной манере. Я своё сердце отдаю второму исполнителю. Дякую. Це слово мені здалося, коли співав Нікіта твою пісню, так кошенятку забився в куточок крісла і трошки як ніби налякався. Я згадую, як я їй писав. Колись певнікіта здалось, що мої друзі група П'ятниця співали групу Океан Ельзи. Вот. А, а когда співав Игорь, то, в принципе, было очень подібно на оригинал, но не так красиво. А сегодня мне Никита понравился больше. Я вижу, что есть рост. Я понимаю, что должен остаться тот человек, который сможет идти со мной дальше, который сможет сквозь экран достучаться до зрителей, донести свою энергию. Я должна это сделать прямо сейчас. И я думаю, что в проекте голос страны остается Никита. Никита! Це мене, будь ласка, вибачте, що підслуховую чоловічу розмову, але зараз вони водного просять вибачення. Це така дружба. Розслаблятися не стоїть. Надо тренироваться и успокаиваться.